Здравствуйте! Я приветствую вас на канале Столярной мастерской Holzmade. Сегодняшнее коротенькое видео я хочу посвятить одному очень простому устройству, которое я собрал сегодня буквально за 15 минут из нескольких отрезков фанеры. Вот это чудо-устройство, оно очень простое, объяснять, как его делать, я думаю, даже не стоит. Вот можно просто показать с этой стороны и с этой стороны. Работает оно очень просто. Вот с этой стороны сюда вставляется шланг от пылесоса. Вот этой частью она кладется на пол. Пылесос включается и производится уборка. Сейчас я покажу. Вот очень все просто. Конечно, пылесосить вот это все можно при помощи обычной щетки для пылесоса. Она у меня имеется. Вот она. Но бегать с ней по всей мастерской это очень неудобно. Мне это надоело, и я решил сделать вот такую штуку. Вот как она работает. Я хочу немножко пояснить. Мастерская имеет в площади порядка 70 квадратных метров, и прибирать ее при помощи просто щетки на шланге от пылесоса довольно неудобно, потому что приходится таскать за собой пылесос. Он у меня подключен к циклону. Вот. И вот на этой платформе, на колесиках, там видно, да, он катается. В общем, это не совсем удобно, а простым сгоном я могу по всей поверхности пола собрать пыль и подвести ее вот к этой вот штуковине. Вот сейчас на испытаниях полевых я обратил внимание, что вот здесь вот скопилась пыль. Я думаю, что это не критично, но можно сделать апгрейд небольшой. Вот здесь, сейчас будет видно, вот здесь и вот здесь вот вклеить такие же полоски, и тогда, во-первых, не будет вот здесь скапливаться, и как-то быстрее, что ли, будет уходить. Мне так кажется. Но будущее покажет. Буду использовать пока так. Если будет плохо пылесосить, сделаю апгрейд. Вот, надеюсь, эта идея будет кому-то полезна. Поддерживайте свое рабочее место в чистоте и ставьте лайк. Всем спасибо за внимание. Я закругляю.